کهن فرهنگ بی پایان ما، هر قدم ما با افتخار برداشته. نور ایران همیشه روشن خواهد بود. آرامش دل قدرت روح ماست، نغمه ما جهانی و جاودان است. باد زمان میگذرد اما فرهنگ ما مانده. نور ایران هرگز خاموش نخواهد شد. ایران سرزمین نور، سرزمین آرامش، نغمه های جاودان در قلب ما میماند. عظمت کهنی خاک همیشه پایدار است، با روح پاک ایرانی همیشه درخشانی. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а иначе на утро нас будет не узнать. Мы завалимся куда-то, где не будут ждать, и не будем никому двери мы отворять. Я заберу вновь с собой, не сможет сказать мне, мы довольны вдвоем, взлетим дальше. Опять как она смотрит из дали в манящих глазах, я вижу все. Не пускайте к ней, нет, не надо. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать. Дикие движения твои, моя лука, пока музыка крыла нас тут без умолку. Я ничего сам не осознавал, твои изгибы снесли наповал. Хватай меня, тащи туда, где нас накроют мотивы заветные. Нам души грели, они дарили связь с тобой нам неведомую. Дикие движения твои, моя лука, пока музыка кроет нас тут без умолку. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать. Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо после этого нас с ней искать. Не пускайте меня снова с нею танцевать.
снял. Давайте! Бери в другую руку мобильник. Это за все, что я ждал всю эту смену. Я тоже. Я только из-за этого не уезжал. Я тоже. Разговор. Ты что, дождь идет? А? Ты чего, дождь идет? У меня лицо только спеклось. Сколько он еще гореть будет? Как ты думаешь? Минут 30-40 точно. Но я надеюсь, 30-40 минут мы здесь дадим. Ну давай. Че, я посидеть хочу? О, дождь пошел. Только на камеру не видно. В таких случаях надо орать одно. Чтобы огонь не... Гори, гори, ясно, Чтобы не погасло! Гори, гори, ясно! Чтобы не погасло! Вот видишь, мам? Красота. Еще и дождь добавок. Прикинь, если он сейчас рванет. Кто? Костер. Не знаю. Чего это? Он в лунке находится. Ну и что? Доски может разнести. Мария, пишет сестра такие квартиры. Значит, что он Ну это на руку. А? Это, слава богу, на руку. Я говорю, на руку. Потому что как бы... Я хочу, чтобы мама увидела, как
При себе нет. Обязательно. Вот огнетушитель, мам, на запал. Да, он сам потушил. А так смотри на костер. Смотри на костер. Огнетушители, если что, с собой. После машина горит.